Доброго времени суток! В эфире InFact. Состоялся релиз The Casting of Frank Stone, сюжетного спин-оффа Dead by Daylight от создателей Until Dawn и The Dark Pictures Anthology. Supermassive осталась верна традиции и выпустила игровое кинцо. И кинцо довольно необязательное. Главными героями выступает группа школьников, которая решила снять собственный ужастик в городке Сидер-Хиллз. Место это славно тем, что когда-то его потрясла череда преступлений некоего Фрэнка Стоуна. Молодежь должна раскрыть здешние тайны и остаться при руках и ногах, столкнувшись с ужасным злом. По-прежнему нам предлагают ходить по локациям, глядеть кинофильмы, да вовремя прожимать QTE, а еще делать выборы, которые повлияют на развитие сюжета. Однако нашлось и кое-что новенькое. Разработчики подсмотрели в Fatal Frame механику с камерой и решили сделать у себя похожую. На Метакритике игра получила 70 баллов из 100, но из обзоров следует, что кайфанут разве что фанаты ДБД, для которых авторы приготовили целый ворох фан-сервисных штук, а вот остальным тут ловить особо нечего. The Casting of Frank Stone доступна на ПК, PS5 и Xbox Series, кстати, с русской озвучкой. Создатели ролевой тактички Shadowrun неожиданно решили заняться хоррорами, и первым их проектом станет sci-fi ужастик Графт. Огромная космическая станция размером с целый континент, бывшая некогда вершиной достижений цивилизации, погрузилась во тьму. Мы же выступим за одного из обитателей, который пытается выжить и остаться человеком. Геймплей на это будет классический survival хоррор. Нам обещают атмосферу ужасов в мире посткиберпанка, возможность создавать союзы с другими обитателями станции, на чью судьбу будут влиять наши действия. С помощью имплантов мы будем улучшать свое тело. Эти же импланты хранят частицы воспоминаний своих предыдущих владельцев, что будет влиять на нашего героя. Даты выхода у Графт нет, а среди платформ заявлен только ПК. Еще один хоррор на выживание анонсировала студия Here Be Monsters. Называется игра Lurks Within Walls. И опять же перед нами олдскульщина в духе Resident Evil, Parasite Eve и Shin Megami Tensei. В центре внимания здание под карантином, жильцы которого изолированы. Кто успел, спрятался в убежище. Впрочем же, остается только бродить по темным коридорам вместе с нечистью. Сыграть можно будет как за жильцов, так и за полицейских, которые пытаются спасти гражданских. Необходимо будет собирать оружие, предметы и сражаться с монстрами в пошаговых схватках. Примечательно, что противников придумал Тревор Хендерсон, создавший Сиреноголового, Долговязую лошадь и прочие городские легенды. Lurks Within Walls когда-то выйдет в Steam без русского языка. Ну что, похороны Конкорда? Sony официально подтвердила, что сетевой шутер помер от одиночества на серверах, вследствие чего незамедлительно прекращаются продажи игры. Всем, кто успел купить Конкорд, вернут деньги. 6 сентября будут отключены серверы, а разработчики начнут думать, что можно сделать. Ну, типа как с Anthem. Помните же, как ее планировали перезапустить? Хотя даже она продержалась несколько месяцев. Конкорд же отменяют, едва она успела выйти в релиз. А ведь такие планы были. Сюжетные кат-сцены каждую неделю, целый год контентных обновлений. Только кому и зачем оно надо, когда у конкурентов контента больше, а платить не обязательно? Хотите сделать ремонт, а руки растут из дупы? Лучше не портите стены, а дождитесь выхода симулятора плохого ремонта Low Budget Repairs. Кекная игрушка успела завируситься в сети благодаря градусу абсурда. Протечки заклеиваются скотчем, вся квартира в пятнах краски, дырки в окнах забиваются кирпичами, а чтобы котик мог пройти в помещение, для него отпиливается целый кусок двери. Зато параллельно с ремонтом можно попивать пивасик, а потом идти в магаз и максимально экономить на инструментах. Самый дешевый молоток сломается после пары ударов. Шуруповерт взорвется прямо в руках. Ну, какая разница? Платят-то по факту работы, а не по качеству исполнения. Low Budget Repairs выйдет в Steam когда-нибудь.
Авторы Lollipop Chainsaw Repop планировали реализовать в ремастере два режима: оригинальный, передающий опыт первоисточника, и обновленный, более яркий, но с меньшим количеством насилия. Так вот, планы остаются в силе, но оригинальный режим все-таки претерпит некоторые изменения. Разработчики подкрутят силу атаки, скорость движения, дальность перемещения камеры, стартовые умения, время для проведения комбо, пересчитают количество выстрелов для бластера, изменится и спецприемы Ника, обновятся ценники в магазине, а для самых ленивых в режим добавят автоматическое прохождение QTE и систему последовательных атак. Джульетта выйдет погулять 12 сентября, а пощупать ее смогут владельцы ПК, PS5, Xbox Series и Nintendo Switch. Для PS4 и Xbox One ремастер выпустят в ноябре. Свежим роликом обзавелся ролевой детектив Kill the Shadow. В видео можно заценить общий визуальный стиль, сочетающий 2D персонажей и трехмерные локации, и непосредственно геймплей. Ходьба, диалоги, вариативность выбора и отматывание времени в поисках улик. Игра выйдет в Steam в конце 2024. Больше новостей читайте на нашем сайте. Там же вы обнаружите свежий видеообзор, посвященный Black Myth Wukong с авторством, а вот не скажу, потому что бегом смотреть. Приятного ознакомления и хорошего дня.